когда под вечер остаюсь одна, когда мой дом в дремоте замирает, тут начинается история иная, которая при свете не видна. Из старых книг, из выцветших страниц, их блеклые проступят очертания, их силуэты, лики, изваяния перешагнут отмеренность границ. Впускаю вас, кумиры прошлых лет, вас, книжные попутчики немые, вы мне вернете времена иные, пока ресницы не смежит рассвет. Что читали тебе в детской, зимнюю порой? И в какой стране немецкой бродит твой герой? За окном венецианским русский снег стеной, и цыганский хор шампанским в тройке удалой. День и ночь двойная сладость, мир еще без бед. Еще нежна твоя младость, лишь 12 лет. Бой часов в столовой слышен, зимний сон глубок. За окном на снежной крыше дремлет голубок. Нянька спит, клубок запнулся за громоздкий стул. Свет звезды ночной коснулся твоих темных скул. Как недобро и сурово смотрят звезды в дом. Полонят зимы оковы льдом и серебром, но растопят божьи очи эту мглу и льды, и прольется хаос ночи золотом звезды. В последнюю предвоенную зиму Пастернак жил в Переделкино. Суровая снежная зима, скромные быты, малолюдье спасали поэта от усиленного преследования советской литературной элиты, позволяли оставаться поэтом вне времени, поэтом на все времена. Зима в природе. Рубим ветки елей и хворост собираем для плиты на старом кладбище. За ночь заледенели могильные дубовые кресты. Туманной вечности приятен вкус морозный и хруст горящих в пламени стихов, и строки вновь рождающейся прозы, как нищему в пути дары волхвов. Декабрь и снежно дни заиндивели, в огромном доме остывает кровь, и спят в холодной этой колыбели мечты и дети, вера и любовь. Страдать и верить, и зайти в работе, рубить дрова и падать грудью в снег, зубами рвать узду на повороте, карабкаться, коль невозможен бег, вставать с зарею, снежным долгим полем идти на станцию, распутицу, туда, где стиснуты бушлатами и болью отстукивают время поезда. И среди этого дремучего дикарства, жужжание примуса, вмерзание в скудный быт, немыслимую вольностью и барством лишь стих неубиваемый горит. Я сегодня не пойду к отрадочке. День прощенный, чистый, воскресенье. Помнишь, мама, в голубой тетрадочке я писал тебе стихотворение? Ты на руку преклонила голову, а в глазах вся жизнь моя беспутная.
За окошком ворковали голуби, тишь стояла хлебная, уютная. Закружила жизнь, зажгла, стреножила, на скаку разбилась головушка. Я любил, а ты меня и тожила, жизнь моя, перо макая в кровушку. Я любил с размаху, всласть до донышка, русскую березку, мать и милую, золотом волос примерясь к солнышку, исцеляясь строк звенящих силою. Шляться бы по роще, да по просени, край любимый спеленать объятием, да лицом зарыться в ворох осени и доверить тайное распятию. Разметались васильки по скатерти, молока бы, мама, как спасение, тело в роскошь, душа на паперти. Помолитесь, люди, за Есенина.